тысячу раз откладывай на потом. Ведь потом — это много-премного мест. Вот она, наша молодость, думать лбом, учиться, ни в какое дерьмо не влезть. Нашему опыту нынче грошовая стоимость. Редкие бороды, молотов из бутылки. Вот она какая, наша молодость, заманухи, шутеры и бродилки. Хоть на ощупь, хоть на вшивость, пробуй нас. Наш ответ свидетелям Иеговы, вот она какая, наша молодость. Ничего заветного и святого. Модная непобритость и необколотость, то ли поэт слегка, то ли просто пьяный. Вот она какая, наша молодость. Убери детей своих от экрана. Слушай, отче, змей ты или пророк? Для кого ты ее 30 лет берег? Он хитер, испорчен и недалек, хоть не дурен рожей. Но она в запасе и на скамье, и гордыня совсем незнакома ей. Блудный сын из всех твоих сыновей ей теперь дороже. И она ему скажет: оставь пути, дальше незачем падать, вставать, идти. Наша молодость горько, но позади. Я тебе так рада, перестань упорствовать и играть. Проходи, вот простыни, вот кровать, начинай неистово целовать. В общем, чем богато. Мы стояли все эти полжизни зря, у корыта, словно у алтаря. Открывай, душа моя, отворяй мне свое живое. Посмотри, мой милый, я твой топаз, без изъянов, примесей и прикрас. И Господь по-прежнему любит нас, только нас с тобою.